Это Нижний. парк после КПИ. Молодежная молодежный организатор решительных граждан. но выступаем против распятия алкоголя в общественных местах. Можете, пожалуйста, утилизировать? Да. А это ваша, да. большое. Это не одна вещь. Мы выступаем против распятия алкоголя в общественных местах. Утилизируйте, пожалуйста. Сейчас или я буду вынужден вызвать стройку полиции, потому что вы нарушаете статистическую статью административного корпуса Украины. Ну так а объясните мне, пожалуйста, почему вы общаги не распиваете, а в парке на баловочках можете? То есть вы хотите сказать, то, чем мы занимаемся в данный момент, это не полезное дело? Нет, а мусор. И стаканчики, если можно, если до вас не будет, это сложно. Уберите, пожалуйста, за собой. Зачем, чтобы потом бабушка ходила и это все убирала. Не будьте свиньи, следите за собой. Можете, пожалуйста, утилизировать? Спасибо вам большое, приятного вечера. Можете, пожалуйста, утилизировать? И рано. Потому что вы нарушаете 178 статью административного кодекса Украины. Без его согласия его нельзя Да, Можно. Вы сейчас в данный момент <соцентрический> сделаете правонарушение. А да, вы тоже. <соцентрический> что правонарушение? Если вы снимаете его без его согласия. Ну, выкидывай все, Теперь я выключаю. Он имеет право снимать Жека. Заспокойся, он имеет право снимать. Он моя право снимать. Какая тебе разница? Он действительно имеет право снимать. Какая ты разница, что он тебя снимает, скажи?

Спасибо вам большое, не разбивайте на будущее вообще. Молодежная организация решит не важно, но с вами против документа можно. Я гражданин Украины, я не обязан перед вами показать а Вы нарушаете статистическую статью административного кодекса. Не вопрос. Сейчас утилизирую, 5 минут подойдите. Не вопрос, я подожду. Вы не имеете права раскрывать алкоголь. Административное правонарушение. Или ты не понимаешь? Да. Я жалею. Туда можете переместиться, там отлично сели, Вы не все. Нет, молодцы, ну. Вопросы? Спрячьте, пожалуйста, бутылку. Вопросы? Спрячьте, Спрячьте пожалуйста, бутылку. бутылку. Спасибо вам большое. Спасибо большое. Можете, пожалуйста, Да. Да. Да, мы вам вынуждены сообщить, что вы нарушаете 178-ю статью Студентного кодекса Украины. Если вы отказываетесь, мы вынуждены вызвать сотрудников полиции, когда они уже будут разбираться в данном праве нарушения. Да? Спасибо. Спасибо, что предупредили. Спасибо, что предупредили.

Як Його на драгерку було. Може прилад драгерки. Громадське місце, ви знаєте? А Вживання алкоголю в громадському місці в, місце, в А вдруг я вживав десь вдома, чи в кафе. Так поява в громадському місці, встання алкогольного сп'яніння. Знаєте, також карається. нормально себе дальність. У вас хватает крева, давайте, это нормально. Да. Да, да. Сюда. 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 Документы есть? Да. нормально? Да. Мы же не распиваем, мы не Давайте хоть за спину сховать, без Давайте все, тут люди ходят, отдыхают, ведут нормальный образ жизни. Можете, пожалуйста, утилизировать? мы заливаем кабину. Да, Молодежная организация решительных граждан. А что? А Утилизируйте, пожалуйста, алкоголь. Нарушайте остаться с административного кодекса Украины. Вы подаете плохой пример? Не, ну так лишь не меньше нам что-то предъявлять. Я имею право сделать замечание. замечание. А вы не имеете права а, распивать алкоголь? Он выкинул, он выкинул. Вот водка еще осталась. Сейчас он утилизирует. Он не утилизирует ее. Тема, утилизируй давай. Он не утилизирует. Я тебе задаю вопросы. Здравствуйте. Вот вам. Здравствуйте. Иди сюда, умник. Почему? Я просто... Тихо, тихо. Подойдите. Отойдите сторону. Сыринку? Хочешь Что взять? Отпечатки пальцев, да? шо Парни. Ша шеф за печатки Да. Дай, возьмем. Давай возьмем. Давай. Все, собираем. Дай. Давай, доставай. Вы не указываете мне, то что мы работаем. Не. Так. Не. <зеркнічна> я, <рес> я не буду. Тьpo. Тяжко Чуть? тяжко признаться, что я пил алкоголь, чи що? Тяжко спускается. Я не пил алкоголь. Хорошо, все-таки за работой? Да? Бери. Давай. Ну, давай, реально, я Я завезу. Давай. Берем? По запаху хватай все. То, что запах, то я могу дома отбить. Шо-шо. Я могу вийти. Я кажу за полковлю. Ты берешь экспертизу, берем надо на ти тикаєш? Ти. Я, я, я могу и найти. Все, Ми Мы берем. Динамик. Мы берем от четверти пальцев. Мы берем, ми завозимо до славенства ВП и поехали. Там на вид. Ja sam se uvijek znao. Može li to biti moj Da, tako Ja sam se uvijek znao. Može to Da, može. Može li to biti Я считаю, что это как бы неправильно. Почему? мы... да, что у вас уже ничего, ничего не имеет? да. Это тогда... да. нормально. Ну, да. нормально. Та, Но при этом все равно как бы люди к нам приходят, начинают нам что-то говорить. Так, ну, а Та, может... сейчас Все адекватные, я думаю, что это их Исчерпится, да. Там просто, уметь, все люди тоже не, не правильно делают. Им великая спасибо, говорит, что занимается этим кто хоть кто-то.